Здравствуйте, меня зовут Гаврюшина Ольга. Устный доклад у меня по дисциплине физическая культура. Тема моего устного доклада ⁇ гигиенические требования на занятиях физическими упражнениями. Рассмотрение своего доклада предлагаю по следующей схеме. Сначала рассмотрим санитарно-гигиенические нормы, затем поговорим о личной гигиене, важности ухода за телом гигиена обуви и одежды, рациональное питание, гигиенические правила содержания спортивных сооружений и в конце подведем итог по всему изученному материалу. Итак, знание гигиенических правил необходимо каждому человеку, особенно тем людям, которые активно занимаются физкультурой и спортом. Строгое выполнение правил повышает эффективность от оздоровительных занятий, помогает укреплению здоровья и формирует навыки культурного поведения. На основании изучения влияния разнообразных внешних факторов разрабатываются специальные нормативы и гигиенические правила на занятиях физическими, физическими упражнениями. Итак, рассмотрим первый вопрос темы. Это санитарно-гигиенические нормы. В санитарно-гигиенические нормы включены соблюдение правил индивидуальной гигиены. То есть необходимо помнить о том, что человек должен заниматься личной гигиеной не только перед занятиями физкультурой, после, но и в повседневной жизни. Необходимо ежедневно чистить зубы, принимать душ, мыть руки перед едой и так далее. Все это комплексно включается в правила индивидуальной гигиены каждого человека. Гигиеническое состояние места, где проводятся занятия. То есть это необходимо проводить влажную уборку в спортивном зале, проветривать помещение, протирать инвентарь, содержать в чистоте и порядке спортивный зал, инвентарь и то место, где занимается человек. Наличие специального исправного спортивного инвентаря. Весь инвентарь в спортивном зале, на спортивной площадке должен соответствовать государственным стандартам. Все должно быть укреплено, закреплено, находиться в исправном состоянии, без зазубрин, не шататься, не шевелиться, чтобы при занятиях, во время занятий человек не травмировался. Гигиенические требования к погодным условиям – это, на мой взгляд, Нецелесообразно будет заниматься физкультурой на улице при минус 40, к примеру, детям в 11 лет. То есть сопоставлять погодные условия, возраст и то, что мы собираемся делать на улице. То есть если при минус 40 просто выйти 5 минут, подышать воздухом, это нормально, а провести полноценный урок физкультуры, это ненормально. Также и во время жары. Если на улице плюс 30, а в спортзале плюс 50 то проще выйти на улицу позаниматься, чем сидеть потеть в спортзале. Учет экологического состояния в определенном районе он подразумевает, если на улице задымленность, смог, где-то недалеко пожар, там, к примеру, жгут резину, покрышки или еще что-то, то тогда нецелесообразно будет выходить на улицу и заниматься физической культурой. Проще остаться в спортивном зале, позаниматься там. Наличие специальной спортивной обуви и одежды. Обувь и одежда, в которой человек занимается физкультурой, должна соответствовать всем требованиям. Она должна быть легкой, сшитой по фигуре, по размеру. И, конечно же, не стоит заниматься физкультурой на каблуках, в юбках, в капроновых колготках. Обязательно проведение водных процедур по окончании занятий. То есть каждый спортивный зал, каждый, каждый спортивный комплекс должен быть оборудован душевыми кабинами. Чтобы физкультура принесла человеку максимальную пользу, необходимо проводить ее под контролем врача, соблюдая при этом основные правила гигиены, без которых занятия могут нанести вред. Выполняя физические упражнения, следует учесть состояние здоровья занимающегося человека, его анатомические и физиологические особенности. То есть человек с температурой он явно не должен заниматься физкультурой. Также и если какие-то есть ограничения по здоровью, необходимо это учитывать и снижать физическую нагрузку. Личная гигиена. Индивидуальная гигиена состоит из суточного рационального режима ухода за полостью рта и телом, а также гигиена обуви и одежды. Строгое соблюдение определенных правил помогает укрепить здоровье, повысить физическую и умственную работоспособность, а также достичь спортивных достижений. В основе суточного рационального режима лежит правильное и ритмичное чередование отдыха, труда и дополнительных видов деятельности. В первую очередь суточный режим основывается на биологическом ритме человека, правильное соблюдение которого позволяет нормализовать функцию организма, что поможет более эффективно выполнить различные виды работ. То есть если мы рассмотрим обычный среднестатистический день любого студента, то с утра, как обычно, проходят занятия. То есть студенты работают умственно, а после обеда уже начинают работать все возможные секции, кружки, и тогда уже занимаются физически. То есть вот такой распорядок дня он рационален, естественно. Вообще, организация суточного режима должна происходить в следующей последовательности. Это подъем в определенное время, зарядка и либо закаливание, выполнение работы в одинаковое время, как раз то, о чем мы говорили, занятия с утра до обеда регулярные занятия спортом, соответственно, после обеда, и ежедневные прогулки на воздухе. Ну и полноценный сон. Важность ухода за телом – это индивидуальная гигиена тела способствует нормализации жизнедеятельности организма, улучшению обменных процессов, пищеварения, кровообращения, дыхания и развитию интеллектуальных и физических способностей. От состояния кожи зависит здоровье человека, сопротивляемость организма многим заболеваниям и его работоспособность. Уход за телом должен включать в себя не только уход за кожными покровами и волосами, но и за ротовой полостью. Гигиена обуви и одежды. Спортивная обувь и одежда должны соответствовать всем требованиям, которые предъявляет специфика занятий и правила проведения различных спортивных соревнований. Одежда не должна стеснять движений, и по возможности она должна быть легкой. Изготавливают спортивную одежду, как правило, из эластичной ткани, которая имеет высокую воздухопроницаемость, хорошо впитывает под и способствует его испарению. Спортивная обувь обязательно должна быть эластичной, легкой и хорошо вентилироваться. Также следует обращать внимание, чтобы водоупорные и теплозащитные свойства обуви соответствовали природным условиям и погоде. Таким требованиям лучше всего отвечает обувь из натуральной кожи, которая имеет хорошую эластичность, малую теплопроводимость и способность сохранять свою форму в случае намокания. Также необходимо ежедневно следить за спортивной одеждой и обувью. Обувь необходимо чистить, протирать, сушить, ну, одежду, естественно, стирать. Рациональное питание. Правила рационального питания построены на определенных научных основах, которые обеспечивают правильное формирование организма и его рост, способствуют более длительному сохранению здоровья, высокой интеллектуальной и физической способности, а также продлевают творческое долголетие. При занятиях физическими упражнениями грамотное и рациональное питание помогает быстрее восстановить силы после утомления и достичь значительных спортивных результатов. Единические правила по содержанию спортивных сооружений следующие. Необходимо проведение регулярного санитарного надзора спортивных помещений. Соблюдение взаимосвязи таких служебных помещений, как гардероб, раздевалка, душ, туалет. Внутренняя отделка помещений должна быть ровной, без лепок, украшений, выступов, обладать устойчивостью к ударам и допускать регулярную влажную уборку. Создание в спортивном зале оптимального микроклимата, обеспечение необходимого воздухообмена при помощи вентиляции. Установка равномерного рассеянного освещения согласно нормам. Наличие медицинского пункта возле спортивного зала. Поддержание спортивного инвентаря в исправном состоянии. Проведение ежедневной влажной уборки. Проведение медицинского осмотра лиц, посещающих бассейн. Таким образом, можно сказать, что очень важно соблюдать гигиенические правила касательно спортивного инвентаря, обуви, одежды и общих гигиенических требований на занятиях физическими упражнениями. Место, где проводятся спортивные занятия, также должно соответствовать всем санитарным нормам. На этом у меня все. Большое спасибо.